Модификации двигателя Toyota 1AZ. 1AZ FE. Мощность двигателя от 147 до 152 лошадиных сил. Расход топлива на 100 км 8,9-10,7 литров. 1AZ FSE D4 с непосредственным впрыском топлива. Мощность двигателя от 147 до 155 лошадиных сил. Расход топлива на 100 км 6-11 литров. Плюсы двигателя 1AZ. Хорошая ремонтопригодность и большой выбор запчастей. Минусы. Возможен срыв резьбы болтов ГВЦ на моторах до 2007 года, и после пробега в 150 тысяч километров встречается масложор. В целом двигатель AZ надежен. Ресурс мотора до 400 тысяч километров.